Я тоже рад видеть знакомые лица в городе Хмельницкий. Здесь всегда доброжелательная и футбольная обстановка, я думаю, временная, пока нюансы откладывают присутствие команды по доле большой премьер-лиги. Я думаю, скоро это произойдет по-любому. Потому что так в судьбе было суждено, что пришлось два раза работать в этом футбольном городе. Здесь по большому счету можно сказать очень интенсивные, по-футбольному агрессивно настроенные болельщики, которые всегда переполняют информацией, дезинформацией футбольной. Они очень много говорят, очень много рассуждают, любят футболистов, не любят тренеров, следят за ними в курсе всех футбольных нюансов. Это вообще нестандартный футбольный город, который оставил моей душе много хороших воспоминаний. И, к сожалению, не добиться каких-то успехов как раз попала на совсем в такую ситуацию но должен сказать что я познакомился с большим кругом людей разного характера и остаются в сердце самыми лучшими воспоминаниями и самое главное что подоля всегда давала mm -hmm. дает и здесь рождала снимала хороших талантов которые здесь присутствуют и которые играли за этот прекрасный